Волчица. Словно нетерпеливый порыв весеннего ветра влетела в чору Кындыкан. «Упэ! Упэ!» – протянула девочка раненого горностая бабушки. «Она добычу Коршуна унесла!» – бубнил, заходя следом брат. «Я говорил оставить, не послушалась. Не к добру это будет, не к добру!» Бабушка отложила на устланный лапником пол шкурки, который разминала на рукавичке до шапки в детворе, и внимательно посмотрела на зверька. «Если небо привело вас к нему в помощь, значит, Коршуну другой обед уготован». «Да не небо, а палка», — возразил мальчик. «Глупый горностай застрял в корнях старой ивы». «Любая помощь к добру. Небо смотрит в глаза, а говорит сердцем», — улыбнулась бабушка. Затем отрезала ножом кусок оленьей шкуры и положила на нее мокрого горностая. Глазки его были закрыты, лапки безжизненно висели. «Он поправится?» – спросила Кындыкан. В ее глазах засверкали слезы. «Неужели небо так задумано, что даже бабушка ничего не может поделать?» «А ты возьми рыбий хвостик, оставь рядом, да отвернись», – сказала бабушка. Она видела много лун, знала разные травы, да только порой понять ее было нелегко. «Разве рыбий хвостик лечит?» Однако девочка сделала, что велено. Взяла из стоящего подле очага деревянного корытца большой рыбий хвост, положила под нос горностаю, но зверек и не шелохнулся. Казалось, и дышать перестал. «Не стой над хворью, быстрее пройдет», — посоветовала бабушка, возвращаясь к работе. Тут снаружи сполошились собаки, залаяли, не как охотники едут. Со всех жилищ высыпали навстречу оленям дети. 4 всадников, груженных разной добычей, уже подъезжали к стойбищу. Могучий вожак стаи, белоснежный олень Гирке, вез легкие нарты, на которых лежала огромная туша хищника. Вот послышался громкий веселый голос дяди, подгонявший оленей. Охотники наконец возвращались домой. Сегодня им повезло найти логово зверя. «Больше не потревожит стадо», — гордо говорили они. «Матерая», — качали головами другие. «С волчатами была», — обмолвился прошедший Данте и осекся. Кындыкан с братом тоже выбежали поглядеть. Волчица и правда оказалась крупной. Мощные лапы, полная острых зубов пасть. Кындыкан вздрогнула, будто волчица могла внезапно ожить и наброситься. Но желтые глаза хищника безжизненно смотрели в небо. Высоко, расправив могучие крылья, парил коршун. Спикировал, схватил зазевавшегося грызуна и рванул вверх. На севере никто не охотился ради забавы. Много еще разговоров было о звере, охоте до ярмарки, где можно шкуры на сахар-муку обменять. Вернулись в чору уже затемно, а горностай, как и прежде, лежит, не двигаясь. Только рыбий хвостик пропал. Удивилась девочка. Куда рыба делась? А бабушка смеется, давно секрет горностаев разгадала. «Положи рыбью головку, спрячься, да внимательно смотри, что будет». Залезла Кындыкан под шкуру, служившую вместо лежака на полу, а зверек-то глазки-бусинки открыл и жадно в рыбу острыми зубками впился. Угощение по нраву пришлось. «Кока, маленький плутишка!» – закричала девочка. Зверек тут же на спинку упал, глаза закатил, язык высунул, не дышит, ну точно мертвый. Мал зверек, а хитростью силен.